Привет всем! Это мы шлифуем кирпич, чтобы было красиво. Таким вот образом. Это еще черновой вариант. Все остальное мы потом отшлифуем. И печка будет краситься. Вот так вот мы шлифуем. Кому нравится, парни, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Дальше будет интересно. Дальше на втором этаже будет еще 2 камина.